Всем привет, ребята! И сегодня мы на канале Ева Марка НС. И сегодня в этом видео я вам покажу, как проходит мой день, лично мой день. Тут я завариваю себе чай, готовлю себе завтрак, но что-то пошло не так. No, God! Ладно, попробуем со вторым дублем. Посмотрите, какой вкусный мед. Ням-ням. Ой, не-не-не-не, только не это. Ой, ужас. Ну а как же чай без вкусняшек? Конечно же, нужны вкусняшки. Вот тарелочка. Берем одну. Эх, жалко, что не две. Пытаемся вытащить эту печенюху. Да почему она не вытаскивается? О, вот, супер. И, наконец-таки, посмотрите, что получилось. Чай, печенюшка шоколадная, чокопай. Вот. Да, чай, чокопай и мед. Ребята, а сейчас я буду учиться монтировать на компьютере. Я просто сейчас все делаю на телефоне. Вот сяду и буду учиться. Ребята, а сейчас я буду рисовать вот эту вот большую картину вот этими вот фломастерами. Ну, честно говоря, за 11 минут я только успела сделать вот такую бабочку. Как вам? Ребята, сейчас мы играем с родственниками. Я буду считать. Я считаю до 30. Ладно? Давайте. Раз, два, три. Инесс. Вы там вдвоем были? Инесс считает, ребята. Меня сейчас заметят. Все, я попалась. Смотрите, это Рада. Рада? Кс-кс-кс. Рада. Я невидимка. Ребята, я включила секретную камеру. Сейчас пойдем всех их ловить. Как бы нас, я думаю, вон там. Бегом. А вон она! Я поймала Инесску! Сейчас нам надо ее словить. Слопать ее. Ребята, пришел вечер, все устали, все готовы к ужину, и вот мы решили пожарить вкусные шашлыки. Куриные? Да, куриные, точно. Ну, а тут, ребята, как вы видите, мы рыбачим, да, вот я рыбачу. Я, если честно, в этот раз никакую рыбу не поймала, потому что не был мой день, и все-таки не знаю, что со мной произошло, но я никакую рыбу не поймала. Но будем надеяться, что на следующие разы у меня все получится, и я поймаю рыбу. Честно говоря, ребята, этот влог длился 2 дня, потому что вот мы рыбачим, сидим с Инесс, прекрасная погода, денек, супер солнечно. Ну, конечно, не как у нас на Канарах, но тоже прекрасная погодка. Ребята, а на этом наше видео будет заканчиваться. Обязательно нажимайте на красную кнопочку, ставьте лайк и нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать уведомления о наших новых и интересных видео. Я вся мокрая.